Я не знаю, что почему я плачу. Как будто я не уезжала отсюда, как будто я только что записывала для вас видос. Начальник где говорила, что я лечу в Корею. Пытаюсь понять, почему я плачу. Наверное, мне очень грустно из-за того, что это всё 10년 만에 처음으로 떠나는 해외여행지로 한국을 선택한 러시아 여성이 있습니다. 상트페테르부르크에 사는 브이로거 다샤는 이미 부산에서 벚꽃 가득한 봄을 만끽하고 온 뒤였는데요. 이번엔 어머니와 함께 서울행 기차에 몸을 실었습니다. 사실 다샤는 이 여행을 시작하기 전까지만 해도 이번 영상이 그저 평범한 두 번째 브이로그가 될 거라 생각했다고 하는데요. 하지만 이 영상은 훗날 다샤의 채널에서 가장 많은 눈물을 자아낸 콘텐츠로 남게 됩니다. 서울역에 도착한 다샤는 곧바로 지하철 노선도와 씨름하기 시작합니다. 스크린도어까지 완벽하게 갖춰진 승강장을 지나며 낯선 나라의 대중교통 시스템을 스스로 파악해냈다는 사실에 뿌듯함을 감추지 못하는데요. 러시아에서는 환승 한 번에도 신경을 바짝 곤두세워야 하지만 서울의 지하철은 표지판만 잘 따라가도 길을 잃을 일이 없었다며 신기해합니다. 승강장 곳곳에 붙은 안내 표지판과 실시간 도착, 정보 화면까지 세세하게 살펴보던 다샤는 이 정도로 촘촘하게 설계된 교통 시스템은 러시아에서는 상상하기 어렵다는 말을 남기기도 합니다. 숙소에 도착한 다샤는 좁지만 알차게 채워진 객실 내부를 하나하나 둘러보며 Вот вы в Сеуле, зато, блин, ну в номере зато в Сеуле это что? Ну все, я все поняла. 부산보다 이번 서울 숙소가 오히려 마음에 든다고 솔직하게 말하는데요. 짐을 풀자마자 향한 곳은 근처 24시간 편의점이었습니다. 바나나 우유와 팥빵을 손에 쥔 다샤는 이 조합이야말로 Ребят, честно, в Пусане как будто привлекательнее было. Наверное, мы в таком райончике просто. Сейчас идем в круглосуточный перекусить, а потом пойдем в одно очень классное местечко, в которое я очень хотела попасть. На перекус я взяла, конечно же, банановое молочко. 한국식 야식의 정석이라며 만족스러운 웃음을 짓습니다. 숙소로 돌아온 다샤는 한국 프링글스 한 통을 카메라 앞에 들어 보이며 Ребята, мы уже тут. Сейчас будем смотреть игру в кальмара. Я не ела Принглс очень-очень давно. Они еще, кстати, корейские. Вот, со вкусом вот этой вот барбекю, которую они жарят. Итак, пробуем. Тихо-тихо. Какие Принглс? 익숙한 글로벌 브랜드조차 한국에서는 완전히 다른 맛으로 재탄생한다는 사실에 신기해하는 모습을 보입니다. 다음날 아침 다샤는 청계천을 따라 걷기 시작합니다. 사실 다샤가 이곳을 여행 코스에 넣은 이유는 조금 특별했는데요. 평소 즐겨보던 만화 속 주인공들이 걸었던 배경지가 바로 이 청계천이었기 때문입니다. Я нашла место, ради которого мы пришли на ручей. Я не знаю, я вам поснимала в итоге или нет, но это место из манхвы мои любимые. Жесть, вау. Вот это реально оно, походу. Сейчас я тут пофоткаюсь, поснимаю. Вот это чудесное место. Если вы поняли, что это за манхва, то, ну, кто понял, тот понял, но на самом 만화 속 한 장면과 똑같은 구도로 사진을 찍어본 다샤는 상상 속에서만 존재하던 장소가 실제로 눈앞에 펼쳐져 있다는 사실에 연신 감탄을 쏟아냅니다. 청계천 산책을 마친 뒤 우연히 도착한 곳은 명동이었는데요. 이곳에서 다샤는 하루에만 수백만 명이 다녀간다는 이야기를 듣고 입을 다물지 못합니다. 자신의 고향 도시 인구와 맞먹는 사람들이 하루 만에 거리 하나를 스쳐 지나간다는 사실이 도무지 믿기지 않았던 것이죠. 러시아에서는 이 정도 인파가 몰리면 혼란스러울 법도 한데 명동거리는 붐비는 와중에도 이상하리만치 정돈되어 있었습니다. 화장품 매장 앞을 지나던 다샤는 올리브영에 들러 이것저것 구경하다가 결국 한국 감자칩 한 봉지를 손에 쥐고 나오며 소소한 만족감을 드러내기도 합니다. Ребят, доброе утро. Ну что, мы идем. Погодка, кстати, такая неплохая. Завтрак мне понравился больше в этом отеле, потому что тут больше привычной еды. Вот. Ну, меньше выбор, но больше привычного. Это меня устраивает. Вот. Сейчас едем на станцию метро. Нам полчаса ехать, откуда начинают курсировать автобусы по достопримечательностям Сеула. И там будут и дворцы, и башни. Мы, кстати, все дворцы видим, все эту башню, я не знаю. Вот. Сегодня еще вечером пойдем на Сеульскую башню смотровую. В дворцы бы хорошо зайти. Ну, в общем, вот такие вот планы. 이후 5개의 궁궐을 한 번에 둘러볼 수 있는 통합권을 구매한 다샤는
한복을 곱게 차려입은 사람들 사이를 거닐며 고풍스러운 기와지붕에서 좀처럼 눈을 떼지 못합니다. 궁궐 관람을 마친 뒤엔 근처 베스킨라빈스에서 키캣과 콜라보한 아이스크림을 맛보며 또 한 번 감탄을 이어가는데요. Мы сейчас зашли в Баскин Роббинс, я съела морожку с киткатом. У них коллаборация сейчас. Прям идеально под меня. Вот. Ну, короче, это безумно вкусно. Я не знаю, я в шоке. Ставлю лайк Баскин Роббинс. 이렇게 신기한 조합의 디저트는 처음 먹어본다며 좋아하는 모습이 인상적입니다. 배가 고파진 다샤와 어머니는 근처 고깃집으로 향하는데요. 자리에 앉자마자 두 사람을 놀라게 한 건 다름 아닌 반찬과 물이었습니다. Короче, мы просто сели, у нас тут уже бесплатная вода, уже тут какая-то штучка, мы будем сейчас жарить мяско. Я вообще в предвкушении, офигенно, вау! Нам принесли закуски, это все бесплатно принесли, и вода бесплатная. Мы заказали 2 порции мяска, короче, ждем. Я в шоке. Что, ребят, это было офигенно. Кстати, у нас сейчас 18 градусов, а в Питере снег. Что? Еще мы взяли воду, потому что она бесплатная была. Мы же русские люди. Если бесплатная, значит, это нужно брать. Вот, офигеть, просто какие они крутые, они вежливые, такие милые. Сразу все, там закуски эти все можно было набирать, сколько это в тебя влезет. Но меня уже не влезало, поэтому мы сейчас идем по направлению к дворцу Кёнбокун и еще по пути зайдем. Я хочу bubble tea. Ту-ту-ту. Ребят, я пробовала bubble tea в России, мне не понравилось. Я попробовала здесь, тут офигенно это тапиока, или как это называется. Вообще очень вкусно, вообще. 러시아나 유럽권 식당이라면 물 한 잔에도 요금을 매기는 경우가 흔한데 한국은 자리에 앉기만 해도 밑반찬과 물이 알아서 채워집니다. 이 사소한 배려 하나의 다샤는 한국인들의 손이 얼마나 후한지를 몸소 느끼게 됩니다. 고기를 굽고 상추에 싸먹으며 두 사람은 이런 게 진짜 한국식 식사라며 즐거워합니다. 직원들이 반찬을 계속 채워주고 필요한 것을 먼저 물어봐주는 모습에서도 다샤는 한국 특유의 세심한 서비스 정신을 새삼 느꼈다고 말합니다. 식사를 마친 뒤 버블티 한 잔까지 즐긴 다샤는 남산행 관광버스에 오릅니다. Именно турами. Вот, мы сейчас во дворце, сюда вставлю название. Тут самое интересное, что помимо вот таких привычных корейских зданий, еще вот такие в западном стиле. В чем мы там? В Санкт-Петербурге? Ребят, я влюблена в эту матчу, поэтому это какая-то специальная для Кореи выпуск, поэтому это второй мой раз. Это вот там, вот она вот зелененькая. Я еще сверху пробовала, но мне не так зашло. Мы в Старбаксе уже выпили. Мы хотели ехать и пить, но сказали нельзя. Вот, мы снова сели на этот же автобус, чтобы доехать бесплатно до башни на Пусан. Вот, сейчас поедем с ветерком, у нас открытый автобус в этот раз. И мы сели с той стороны, где лучше всего будет видно. Вот так вот. Это мы скоро пойдем вот туда. А тут вот такое местечко мы покушали. И сейчас посмотрим, что тут. Ой, это что? Это всякие эти значочки. это сердечки всякие, вау. 그런데 남산타워 전망대에 도착한 바로 그 순간 다샤는 지금까지와는 전혀 다른 감정을 마주하게 되는데요. 380m 상공에서 서울의 야경을 내려다보던 그녀는 갑자기 벅차오르는 감정을 참지 못하고 눈물을 쏟아냅니다. 화려한 야경도 이유 중 하나였지만 사실 이 눈물의 진짜 이유는 따로 있었습니다. 10년 동안 단 한 번도 해외로 나가보지 못했던 그녀에게 Не знаю, ребят. Я просто плачу. Потому что это моя жизнь. От того, что я нахожусь здесь. 이 여행은 온전히 자신의 힘으로 만들어낸 첫 번째 자유였던 것이죠. 이 모든 여정이 자신의 선택이었고 자신의 책임이었고 자신이 모은 돈으로 이룬 결과라는 사실에 다샤는 하염없이 눈물을 흘립니다. 이런 곳에 돈을 쓰는 건 하나도 아깝지 않다는 그녀의 말에서 이 여행이 그녀에게 얼마나 큰 의미였는지 고스란히 느껴집니다. Вот мы уже идем обратно, спустились вот оттуда. Вау! Вообще красота. Я не знаю, я реально расплакалась, ребята, потому что это моя жизнь. Это путешествие в основном была моя инициатива, моя ответственность, мои деньги. Вот. Знаете, вот на это я готова тратить свои деньги. Они, ладно, я говорю это, снимая на iPhone, тоже на который я кучу бабла потратила. Но вот путешествие — это то, на что мне вообще не жалко. Ни единой копеечки. Так что, ребят, все возможно. Все.
눈물을 훔치며 남산에서 내려온 다음 날, 다샤는 조금은 낯선 곳으로 발걸음을 옮깁니다. 명동도 경복궁도 아닌 바로 서울대학교 캠퍼스였는데요. 어머니의 즉흥적인 제안으로 방문하게 된 이곳에서 외부인의 출입이 자유로운 것은 물론 캠퍼스 투어까지 운영되고 있다는 사실에 다샤는 한국의 대학이 얼마나 열려있는 공간인지를 새삼 깨닫습니다. Короче, ребят, обычные туристы приезжают на Мендон, в Кенбокум, на Хонде, а мы приехали в Сеульский национальный университет. Тут куча кампусов, мы не знаем, что куда, но мы внутри этого университетского городка. Почти, в общем, какое-то красивое место. Тут фонтанчик, сакура, куча людей, какая-то площадь. Я, честно, не знаю, где. Я вообще не понимаю, куда мы пришли. Но тут это вроде как Сеульский национальный универ. 벚꽃이 흩날리는 캠퍼스 분수 앞을 거닐며 평소 한국 유학을 조심스레 고민하던 다샤에게는 이 계획에 없던 방문이 오히려 뜻깊은 시간이 되었습니다. 이후 만화 전문 서점에서 책을 잔뜩 사들인 다샤는 무거운 Ребята, мы приехали в этот магазинчик, и теперь начинается просто что-то с чем-то, и, ну, поехали! Короче, мы купили целый пакетик, но там не только мне, там еще Данику, еще кое-кому. На самом деле, там выбор не сильно большой был какой-то. Я купила 4 или 5 книжечек манхвы, ну и все. Попробуем. Это у меня так, это васаби. Я хочу попробовать настоящий васаби. Вкусный васаби. А это у меня как будто гребешок какой-то. 짐가방을 끌고 한강까지 무려 50분을 걸어갑니다. 힘든 걸음이었지만 강변에 앉아 시원한 바람을 쐬는 순간만큼은 여행의 피로가 씻겨나가는 듯 했다고 말하는데요. 걷는 내내 지친 기색을 감추지 못하면서도 그녀는 이렇게 도심 한복판에서 강변까지 걸어갈 수 있는 도시가 얼마나 드문지 새삼 깨달았다고 덧붙입니다. 홍대로 향한 다샤는 어머니의 안경을 새로 맞추기 위해 안경점에 들르게 됩니다. 그런데 이곳에서 다샤는 또 한 번 예상치 못한 순간을 마주하는데요. 시력 검사부터 안경 제작까지 걸린 시간은 단 15분에 불과했습니다. Привет, мы на Hyundai, и сейчас мы зашли в магазинчик очков, потому что мама захотела оправы, очки, да, и мы сейчас просто делали тест зрения маминого вслепую, потому что мама английский не знает, меня продавец на английском спрашивает, я перевожу, что говорит мама, это, короче, был трэш, но скоро нам сделают очки, вот буквально за 15 минут, 15 минут. Будки Пейман. Так, сейчас загружается. Я сделала... мне нужно 4 выбрать. Так, выбираем. Все, вот эти и next. Так, фильтр. Давай вот так вот. Вот так вот сделаем и print. Все, печатаем. Все. 2 эти штучки. Ой, ребята, боже, какие зайчики. Ну да, 2 меня. Кому меня вторую? 며칠씩 기다려야 하는 러시아와 달리 마치 즉석에서 물건을 받듯 안경을 손에 쥔 다샤는 이 놀라운 속도감에 연신 신기하다는 말을 반복합니다. Доброе утро, ребята. Я с вами не связывалась, но сегодня уже суббота, 12 число. Я немножко какая-то не в ресурсе. Мы приехали в Сеульский лес, вот тут Мишечка. Мишечка, сегодня гуляем. Вчера мы были на Hyundai. На Hyundai мне, кстати, понравилось там. Я присмотрела себе кроссы. Может быть, даже купим их. Вот, но сегодня по планам, все у нас по планам. Сейчас погулять тут, потом забежать в один магазинчик, потом в Сеульскую библиотеку, вот эту вот огромную, музей Рамена, и вечером, возможно, на Мендон
за шмотками, за всем начинать закупаться, потому что закупки все масштабные на завтра. Просто показываю в очередной раз людям, которые в чатике писали, что сакура не цветет, все отцвела. Просто, я не знаю, очень красиво. И забавный факт, все собачки, которых мы встретили сейчас, они все одеты в разные костюмчики. Такие зайчики маленькие. Там еще собачки. Это, смотрите, просто в парке тут олени, оленята, кролик там, кроличек еще такой, там взрослые олени. Очень маленькие такие. Прикольно. 이후 12층 규모의 대형 생활용품점을 통째로 후르며 지인들에게 선물할 소품들을 하나둘 쓸어 담은 다샤는 여행 마지막 밤. Короче, ребят, мы приехали в кафешку по Манху. Там прям были все мои хорошенькие персики. Но туда можно попасть только по броне. А мы как бы завтра уже последний день. Ну что, придется возвращаться всю и ехать сюда. Не то чтобы я как-то была разочарована. Ну вот. Ладно, зато мы вот нашли тут такое вот местечко. Я не знаю, может, это музей или что такое, посвященное игре в кальмара. Почему-то именно второй сезон. Вот такие вы. Здравствуйте, здравствуйте. Такие вы хорошики. Мгм. А это, кстати, какая-то очередь идет вот оттуда, прям вот до сюда, до сюда, до сюда, и еще там заворачивает это в какое-то арт-пространство. Мы приехали к библиотеке. Тут вот такие руки. Мама говорит, что-то они крутые. Я их не знаю, позор мне. Вот, мы сейчас, да, пойдем искать эту библиотеку. Я вышла на наш балкончик, чтобы записать для вас слова. Тут немножко прохладно, поэтому я постараюсь побыстрее. Итак, сегодня наш последний полноценный день в Сеуле, потому что завтра утром мы уже уезжаем. Вот, и я не знаю, это был такой насыщенный отпуск, мой первый прям настоящий отпуск. 10 лет я не была за границей, и мне сегодня приснился сон, как я уже дома, и как я рыдала о том, что это все закончилось. На самом деле я мне очень нравится Южная Корея. Я очень рада, что тут побывала. Как-то я очень легко восприняла тот факт, что да, я в Южной Корее. Но это было невероятно, честно. Я сюда еще точно хочу вернуться. Вот, сама, не знаю, как повезет, как сложится жизнь. Потому что тут очень много всего, что можно еще исследовать, тут очень много всего интересного. Я, наверное, уже по приезде домой все вам расскажу, потому что сейчас, понятное дело, немножко устали. Я кушаю, я кучу всего ела. Сегодня у нас закупочный день. Вот, но я безумно рада. Сейчас каких-то сильных эмоций нет, но я думаю, я буду плакать. Ой, а тут листики сакуры, откуда они прилетели. Так что сегодня идем шопиться, сейчас пойдем на завтрак. Вот. Сразу же Шанель. Ну да. Не спрашивайте, почему, но мы снова в этом магазине. Мы приехали за одеждой, и я чисто пошла смотреть манхвы по манхвам, по китайским всяким штукам. Ой, да, кстати, там. Я тут кое-какой магазинчик другой нашла, где продаются всякий мерч по манхвам. Но что-то там ценники такие. Я все-таки, наверное, лучше кроссы куплю. Нет, ладно, из мерча тут ничего нового не появилось. Пойду посмотрю, какие манхвы есть. Но я не уверена, что там есть моя. Поэтому просто гляну. Ладно, я ухожу отсюда, иначе я потрачу здесь очень много денег. Ну, там, на самом деле, ничего нового не появилось. Вот. А я хочу купить себе лакоста, кроссы. Поэтому и куча всякой еды, и куча всякого. Поэтому надо экономить. Всякие эти. Я зашла в эту анимешную тему, я посмотрела. Там ничего такого нет. Почему в Питере не продается мерч по манхвам? Я не понимаю. Ой, тут ребята в косплее. Прикольно. Мне прикольно, что я могу просто так снимать, и мне не страшно, как бы смотрят. Я и так достаточно необычно выгляжу для корейцев. Тут я еще и что-то снимаю. Сейчас мы русских тут периодически видим. Да, уже знаете, уже как бы все равно завтра отсюда оп-оп-оп и все. Ребята, мы пришли в 12-этажный фикс-прайс. Я увидела во влоге Яна. И вот сейчас будем ходить, смотреть, тут что-нибудь искать. Понятно. Мы закупились в этом фикс-прайсе.
И получается, там вышло на 50 тысяч вон. Это достаточно вообще нормально, потому что мы набрали кучу всего. Сейчас идем закупаться вкусняшками и все. И мы выполнили план на день вообще идеально. Это мы купили рыбки, и тут дофига рыбочек. 24시간 마트에서 마지막 장보기를 즐기며 여행의 마침표를 찍어갑니다. 짐을 가득 채운 캐리어를 끌고 인천공항에 도착한 다샤는 출국 수속을 밟으며 또 한 번 감탄하고 맙니다. 가방을 하나하나 열어보이며 검사받아야 하는 러시아나 중국 공항과 달리 인천공항은 여권과 지문, 스캔 몇 번만으로 모든 절차가 순식간에 끝나버립니다. 여행의 마지막 순간까지도 한국은 다샤에게 편리함이라는 강렬한 인상을 남긴 것이죠. 대기 시간 동안 처음 먹어본 모찌를 맛보며 이 작은 간식 하나마저도 새로운 경험이었다고 말하는 다샤. 비행기에 오른 그녀는 상트페테르부르크로 돌아가는 내내 이 여행이 정말 자신에게 일어난 일이 맞는지 믿기지 않는다는 표정을 지으며 창밖만 바라봤습니다. 집으로 돌아온 며칠 뒤 다샤는 카메라 앞에서 다시 한번 눈물을 보이며 이번 여행의 의미를 되새깁니다. 이 일주일 남짓한 시간이 정말로 존재했다는 사실이 아직도 믿기지 않는다며 이 여행이야말로 자신이 홀로 해낸 첫걸음이었다고 고백하는데요. Ну что, ребята, вот я и дома. Честно говоря, эта поездка прошла просто очень быстро. Так, фу, я не знаю, что, почему я плачу. Как будто я не уезжала отсюда, как будто я только что записывала для вас видос. Начальник где говорила, что я лечу в Корею. Пытаюсь понять, почему я плачу. Наверное, мне очень грустно из-за того, что это все так быстро кончилось. Еще и плюс очень напряжно эмоционально были эти дни. Ну, ладно, я, наверное, очень сильно устала уже, поэтому выйду к вам завтра и пойду отдыхать. Ладно, все, ребят. 그리고 그녀는 내년에 반드시 한국을 다시 찾겠다는 다짐을 남기며 영상을 마무리합니다. 10년이라는 긴 시간 동안 망설이기만 했던 첫 해외여행지로 다샤는 결국 한국을 선택했습니다. 그리고 그녀가 마주한 건 화려한 관광지가 아니라 지하철 표지판 하나, 고깃집 반찬 한 접시, 15분 만에 완성된 안경 하나 같은 사소한 순간들이었는데요. 우리에게는 아무렇지 않은 이 모든 일상의 조각들이 누군가에게는 평생 잊지 못할 기억으로 남는다는 것. 그 사실 하나만으로도 오늘 우리가 살아가는 이 나라를, 그리고 우리가 무심코 지나쳤던 하루하루를 다시 한번 돌아보게 되는 것 같습니다.